Ну что, дорогие друзья, всем привет, с вами Димончик. Ну что ж, сегодня мы будем проходить новое испытание на нового персонажа Грома. Надеюсь, что я его сегодня пройду. Вот, буду проходить со своими напарниками, вот. А вы, ребят, пока ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну а я погнал катать каточки, поехали. Ребят, как вы видите, что я уже получил Грома. У меня, к сожалению, не получилось записать фрагмент, где мы именно получаем персонажа. Почему-то не записался ролик. Ну ладно, ничего страшного, вот я вам покажу данные бои. Вот, мы тут победили, 2 раза всего лишь мы проиграли вроде. Вот тут проиграли, победили. Вот, и вот 2-й раз мы проиграли. Все, мы больше ни разу не проигрывали, вот. Ну, вот, получился так-то какой-то ролик. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А с вами был Димончик. Всем до новых встреч, пока.